Заправка UPG. Ти казала, яка Це заправка має бути? Правда, точки показують. з цього боку, я ще дивилася. Ну, загалом, так. Тоді значить ніякого кафе, ні, не буде, що прямо дорозі. Ну, так не повинно. Що? Нема кафе? заказывать я думал это ты просто да, читаешь ты закажешь, да? что там с рыбами было

Нет, необычный. Как ага. в самолете. Да. Ага. Ну, в принципе, наиболее удобно. То есть ты локотник и на який сюда знаешь, даже да, заводские да, решения бывают, что ты чуть-чуть -то ручника здоровье. Зрослый. мне нравится, что она комфортная, у много она и при этом довольно управляемая. Кстати, а, она, а ты вот если много скидывал, ну да, лишь бы что она ну, ты, ну, по ну, по Так, она типа по размерах по Потребности. Я езжу или сам, или вдвоем. Мне, например, я сам, если еду, если прям сам, я рюкзак кидаю назад, то есть равно равно заднюю дверь я открываю. Это типа шиньше, Ну, не знаю, мне хотелось, ну, во-первых, попробовать, а во-вторых, хотелось, чтобы ты подходишь, и она тебе нравится. Ну, да. Вот, да. ну конечно, когда в четвером, да, есть неудобства. Мне все равно, но я вижу, что людям вот это залазит, конечно. Еще, наверное, из каких-то, ну, таких, типа, средних недостатков, у нее довольно, ну, коробка прошлого поколения, она задумчивая. Mm -hmm. вот. А коробка какая вообще? И гидротрансформатор пятиступенчатый. Айсин? Не, вообще не знаю. Ну, какой-то фондовский, вот тех, тех годов еще. Mm -hmm. И она, ну, мотор мощный, но бывает, что ты даль продавил на 70% и она при этом не переключилась и не поехала из этого быстро. Вот если давану в пол, она скидывает, ну все, она подрывает. А не хватает вот подрулевого лепестка, чтобы подскидывать. как бы приспосабливаешься, но э, есть определенная что хотелось бы чуть лучше. А так? Не знаю. У меня она глобально устраивает она відносно нова, в принципе, это нормально, а также фонды сиви, которые, к примеру, даже старые, ну с, вот, допустим, восьмого года, она вся в ней конкретно. Они мне не очень нравились, но, блин, за счет я не взял. Я, я на Сивик смотрел, он мне по размеру у меня <laughs> больше подходит. Все-таки она для меня, наверное, чуть-чуть великовата, даже кресло, спроектирована под такого, более крупного человека. Но Civic 1.8, только типа мотор. А мне хотелось, чтобы она там давала под подзракам. И в Civic балка, сзади, особенно в хэтчбеке, точно. В задании, по-моему, рычажка, но ну, Макферсон. Типа она жестче и не такая комфортная. Вот. А так, если бы не эти два фактора, я наверное, Civic В кстати, машина хотя сзади балка, но тем не менее подвеска мягче, чем бильдшие машин да, Я да, вон на, вон на, на... на лансере я вас недавно ездит, то она жестче на богата. Ну, вот я в шкодах ешь, и у меня начинает сразу спина пройти. Вот у Volkswagen она какая-то ну, кругая, но она вот какая-то жестковатая подвеска. А фонды mm -hmm. такого нет, ощущения. Ну как, после 28 часов... <смех> <смех> спина была просто инцидента да, но если там ездить несколько часов то нормально один раз у меня только было, что она не завелась вот этой зимой. Я прихожу, мороз ударил, я такой, а она все вообще тупница. Аккумулятор все высадился Как оказалось, ну, я его снял, зарядил. А вот только сейчас где-то весной отнес на ремонт, отвез ее электрику. Он сказал, что генератор вообще почти не давал зарядку на холостых оборотов mm -hmm. вот только наоборот пережал и при этом она еще как-то жила ну это не знаю это наверное не в не ходе недостаток а потому что я никогда генератор не проверял вообще ну, в общем, и чтобы она щетки поменяла просто да, поменяли, поменяли щетки подшипники Ну вот, а, подшипники были нормальные но так на всякий случай не знаю сейчас вроде ого, нарекания я сам шоки перепаял. Не важко от нас было. Все, в принципе, можно сделать. Но воно типа просто 90. То есть мне не пришлось генератор снимать. я перепаял на базе автозвука, и надо его были оригинальные вали ощетки. Короче, то оно помогло, потому что я подивился там, когда Управління. Якщо управління знімаєшся щітками, то там видно, тіба, сам стан ну і подшипники можеш спробувати. Це є статор. Коротше, тому нормально. У мене тільки щетками обійшлося. А так їхав. Анджелиці машину дивилися. Ще в Україні думали купляти, ну перед війною. І в мене щось генератор. Заряду немає, акумулятор вимагає. Потім ще й почали пищать конкретно. А, ну, прям, в мене так не пощикається як ремень, там воно набагато тихше відносно того. А, але я доїхав, з Олімпійської додому доїхав. Пари не включав просто. Я кстати на прошлой машині біжок. Как раз и так совпало, что я проезжаю и вот пожарная часть. Я быстренько приехал сюда-сюда раз-раз-раз, открыл капот, но огня нет. Там эти пацаны вышли, посмотрели, вроде все нормально. Но я так перешивался. Оказалось, что заклинил генератор, перестал давать зарядку, заклинил прям в подшипник, начал ремень тереть по шкингу и гореть ремень. И там чуть-чуть дальше была Такие СТО. искры, пыск, наверное, я не, не Не помню. Я там в шоке был. <laughs> это первое. Не, ну, это второе происшествие. Такое mm. было внезапно а, не, не помню уже. Ну, короче, толкали на ТО, поменяли, что-то поменяли, починили генератор, по-моему, да. Это... А еще с Пежо был прикол второй. А, ну, повезло, что это было не на какой-то широкой дороге, я выезжал там э, с прилегающей территории, я такой ну, выезжаю, сцепление, притормаживать, а сцепление просто пропало. Порвался трос, <соценно> я такой, раз и раз, а машина едет. <соценно> продолжает. Ну, помню, я на передаче тормозился, но, блин, это, ну, стрёмное ощущение, когда ты перестаешь контролировать. Ну, то есть ты типа, типа понизил, так сказать, скорость за счет передачи, да? Ну, я выжал сцепление, чтобы оттормозиться, mm -hmm. и в этот момент порвался трос. Mm -hmm. Вот хорошо, что не на дороге, иначе ну, реально как-то без контроля можно было и Но, это типа надо было типа, сбрасывать газ, и это и так делают, есть такая техника, когда сцепление не, не выжимаешь вообще, то есть ты именно при резком сбросе газа можешь ну, всунуть иншу передачу. Я потом так пробовал, да, да, не включается. Ну, стрёмно все равно попасть не, не, не uh -huh. по но да. Ну да, не Да, конечно. Ну, это у что-то на Форду, у меня форсиеров раньше была, большая машина. Там, так, там что тросик, чили скакал, что-то такое. что ты ему на этом скидывает да, не знаю тут э, ну, с, конкретно с этой машиной получилась история что э, я одну фонду пригонял на СТО, но они занимаются чисто хонда акура это mm -hmm. когда городе отдавал вот это э, пригонял на диагностику как-то контакт остался и mm -hmm. машину я не купил а потом буквально через пару дней этот чувак, мастер, пишет мне, говорит, у нас тут привезли машину, знакомый продает, приезжай. Я там быстро собрался, приехал, посмотрел, они сказали, что ну, все, все довольно-таки хорошо, в лучшем состоянии. И вот это я ее через них и купил, чувака. Ну и вот это 4 года я в Вышгороде жил, к ним ездил, и каждое вот, пока я в Киеве. И, ну, вроде как не знаю, на доверии. Так, чек, заехал к ним, они посмотрели, отдельно трубку назад и, и, и все нормально. Mm -hmm. А так вроде... Так она понял, трубка якаться? Ну, какая-то там газовая, газовая трубка какая-то. Да, Peugeot у меня была. Тоже, я по разным сервисам ездил, и там вот было ощущение, что меня все время наебло где-то где-то да, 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 еще, еще моложе выглядит, но как бы это за милую душу <соценно> кинуть Что-то где-то накинуть. Да, мне он этот да, порассказывал -по рассказывал. типа. я не помню, что, что там ему предлагали. Я как дорогая запчасть, он сказал, что надо типа, купить. Что-то не могу, не могу без, найти. А вот, они типа на сервисе говорят, так, хорошо почекай тыждень до нас сейчас вот тайчик подъедет типа мы отремонтируем что он просит а ты снимем и далеко поставим. а твоя ты гу ему поставим. ну вот эти вот в этот раз мне сказали говорит у тебя тут вот этот э, потеет аморт сзади говорит так да, ну езди езди пока не течет езди. Ну, мне кажется что если будем было цель навариваться, то они бы сказали, что надо меняться. Не, ну я таки, знаешь, из того там шукали, что типа вот в тебе там чуть-чуть, хоть какая-то смелочь, они уже скажут. А бывает, как видишь, конечно, что много работы, то типа, говорят, основные люди и все. Ну, это смотря, смотря на сколько они загружены. Та же самая людина может сказать, что ты больше-менее все ок, а может сказать, у него работы нет, может сказать, что тебе надо машины перебрать. на аудио 4 ездит и проблемы у него с рейкой были и отдал на ремонт в хантерс гараж слышал конечно ну да что она на слуху контора отдал за рейку 120 тысяч я так понял что это ремонтированная рулевая рейка? да на ауди 120 тысяч я машину может продал 120, да, а не 120, средний, 30, последний типа последний годов? Какого-то там 18-20 год. Mm -hmm. Так прикинь, отдал 120 тысяч, и в него при этом светится чек. Что-то там, ну, он изучал вопрос, что-то там какой-то дисконнект, что-то там не синхронится. Mm -hmm. Все время горит чек. Вроде как машина ездит, но это же, ну, ты отдал 120 тысяч, у тебя чек. И он там начал с этим хантер с гаражом, уже месяц общаться уже там и общался с директором говорит видео отзыв записывал на ютуб после видео отзыва они с ним связались какой-то диалог пошел но ну, там все время что-то не то и вот пытаются то слить то, то отморозиться то, то мастер там что-то руку поломал и это... ну да, их заплатил уже, то мастер постоянно не в доступе типа. ну, да, ну, да. ну видно для них это морок там починить переделывать заново они максимально морозятся, но так известная контора, такие деньги, ну не знаю, прям ситуация неприятная. Ну, он нормально зарабатывает, а если это человек, там, не знаю, с обычной зарплатой в Украине. Mm -hmm. Ну да, год отлаживать на церулю э и получить чек. А человек был до этого тоже черепни. А -а -а. Ну, у него что-то там порвался, пыли на, на рейке. И внутрь начало попадать пишет вода. Не. И что-то с ней стало не так. Наверное, люфт не знаю. Ну да, люфт. он выел, он мотал и все Да, конечно. Ну, это вроде даже это, Арчелов трошки их сейчас рекламировал, насколько я помню. Ну а так в основном инфокары Да и полный чум А, и на ютубе тоже, типа, а вы-то и роботы, а вы-то и ну, С ключом подходила, типа, барышня А то с там, не знаю, с монтажкой какой-то А вы что, на монтаж робите, а вы там магнитолы ставите и всё? Бачим? Ну, ну, может, это? не конкретно может, да, да, это, но да, это тоже светилось оно